Роза легла на ноты, и они задышали, почули миг полета, и в воздухе задрожали, и вдруг возродились звуки, прервав остроту молчания, прорвав паутину скуки, горечи и отчаяния, и повелась, заструилась музыка и истома, и вновь в душе появилось ощущение дома. Радость прорвалась сердце, и оно засмеялось, робкое, нежное сердце с грустью и болью прощалось.